Добрый день. Сегодня 28 сентября 2020 года. Вот утро, ребята, около 8 часов утра. Вот поднял сегодня голубей. Ветерок прям с утра отличный, можно сказать, отличный. Хоть он не мои голубей, но он подъемный такой ветерок. О. Он подъемный. Потихоньку начали отрываться. А вчера 5 штучек отлетали, 1:55. Очень хорошо. Шестой я тут выпал. Отлично. Утром 3 штучки отлетали час. Ну, у меня там голубка летала. Я не знаю, почему она выпала оттуда. Но я думаю, там ее ястреб нафиг разогнал. Потому что пролетел тут ястреб, и гляжу, она у меня уже сидит нафиг. Вот. А так она вроде у меня летная, никогда она вперед всех не садилась нифига. А красный с желтым отлетали 1:50. Ну, для меня, как говорится, и часок нормально. Не надо там 2-3 часа, 5 часов, значит, и часок вылетает, душ отвел, и все, и нормально. Больше ничего не надо. Вот, как так. Эдуард Олейников, я не знаю, меня смотрит, нет, спасибо за визитку. Проглядел я просто в ролике визитку. Ну все, нашел я, разобрался, спасибо тебе. Как мне подсказал, говорит, визитка там, на визитке все указано. И проглядел в этот момент, я смотрел ролик и, видать, отвлекся куда-то. Ну вот, ребят, вот некоторые говорят, снимать побольше. Ну а что снимать больше-то? Летает она птица, летает нафиг. Ну и снимайте, кто и часа, полтора, и смысл какой. Но если там с рассказами, когда сидит человек, беседует там человек 3-4, я согласен, там беседует, значит, и идут съемки, полет голубей. Но если, это мое мнение, я не знаю, там как, ну вот они летают, ну что они летают, они и летают, значит. Хоть их час пока, хоть 2 их показывают, ну смысл какой, значит. Просто стоять, наблюдать и камеру, значит, держать, значит. Я думаю, это не целесообразно, говорю, значит. Я показываю своим подписчикам, кто меня знает, что птица у меня летает, значит. Пусть я с весны не гнал, как таково. А осень пришла, все, сейчас она будет готова, скоро птица. И она еще не вся готова, значит. Вот. И они будут летать, значит. Вот тут пара беленьких, не знаю. А вот пара беленьких отдельно стоят.
они пониже той кучки. Один штук там где-то. А это два пониже. С каждым разом все прибавляется, прибавляется и прибавляется. Ну вот такой полет, вот так они летают. И гоню я постоянно. Вот, сейчас тем более в отпуск, сейчас похолодало. Отлично, ветерки пошли. Ну не было, да, 3 дня, по-моему, ветерков не было. 3 дня погонял, 3 дня не было. Вот. А потом опять ветерки пошли. Нормально. Поднимается, летит. Что еще надо? А это вот чужой полетел. Не знаю, поймаю я его или нет. Нет, не поймал. Ну ладно. Вот. Вот. Ну все. Всем пока.